Доброго вечора. Чи є співпраця України та Європейського Союзу вулицею з двостороннім рухом? Про це ми будемо говорити з особливим гостем нашої студії, радником представництва ЄС в Україні пером Енерудом. Вітаю вас, пане Пер. Дякую, Дякую, що приїхали до Сум. Заради зручності нашого гостя я перейду на російську мову, і так 16 сентября Верховна Рада і Європарламент синхронно ратифіцирували соглашення об асоціації України з Євросоюзом, але звучало много замічань, як документ змінили текст. стало известно, что Совет Евросоюза вот, только что перенес начало имплементации соглашения о зоне свободной торговли на конец следующего года. И вот звучали такие претензии, что это уступки Москве. Насколько это соответствует действительности? В какой степени, конечно, это это смягчение вот оригинального э, намерения, но следует заметить, что вот это, это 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 отступки это со стороны Евросоюза, не со стороны э, Украины. Э, Украина получит все эти условия и привилегии, скажем так, при торговле с Евросоюзом, как и изначально было сказано. Тут нюанс такой, что скажем, уже была пристроена определенная асимметрия в этом, в, этом договоре, что как бы Украине легче будет продавать свои товары в Европе, чем в Европе своим Украине. Сейчас вот этот срок немножко удлинен на один год, поэтому вот как-то украинский бизнес, торговля, и имея в виду тогда в основном торговля с Российской Федерацией, будет немножко больше времени пристраиваться к к условиям торговли с, торг... с таможенным союзом. То есть, в принципе, ничего не изменилось по отношению с торговлей с Европой, а это вот торговли с вашим северным соседом. То есть, вот эти заявления, что якобы изменили текст соглашения, это неправда? Это неправда. Ну, В целом от в Україні много критикують європейців за нерішительно, що от вони не хочуть з Росією, поэтому ограничены декларативними заявлениями, санкції, введені такі формальні в, ну, в основному, що в Україні ну, я не говорю, що це моя точка зрения, просто вона достаточно розпространена українців, що от почти не допомагає Європа нашему государству, що Київ заставили от в Минске в частности, на переговорах по. на уступки агрессору. Вот опять-таки, вот с вашей стороны, насколько подобные обвинения имеют под собой почву? Я думаю, что это, это необоснованно на самом деле. В какой-то степени, конечно, надо иметь в виду, что Европейский Союз — это 28 стран, это 29 парламентов которые достаточно не, не монолитные. Вот это тут довольно мощные оппозиционные партии, которые имеют свои сугубо лично политические цели. Там идут постоянно достаточно продолжительные дискуссии по всем вопросам. Конечно, Европейский Союз не является Россией. Россия одна страна, и практически один человек принимает все решения. Это очень ускорит, скажем мягко говоря, процесс принятия решения в Европейском Союзе, ну, скажем, средний Европейский парламент это 300 депутатов, которые вот долго будут обсуждать, обсуждать все вопросы, и потом еще этот 29 парламентов совокупно должны вот все эти решения понимать. Конечно, это не, не быстрое. Что касается санкций, они очень чувствительные. Это очень реальные санкции. Это не какие там, декоративные, там э, декоративные меры. Это вот очень чувствительные для российской экономики. И мы сегодня видим, что российская экономика очень сильно страдает от этих санкций. Вот, в частности, если посмотреть на результаты голосования Европарламента, вот как Верховная Рада поддержала соглашение об ассоциации конституционным большинством, более 300 голосов, в Европейском парламенте при общем количестве 750-535 депутатов проголосовали за, ну, как показала раскладка по странам, наиболее, так сказать, антиукраинская оказалась Греция, где самый низкий процент голосовавших, но, тем не менее, в основном, вот получается, что абсолютное большинство, более двух третей Европарламента высказались за ассоциацию, то есть все-таки Европа, можно сказать, поддерживает Украину. Конечно, и я думаю, что не надо вот перенебрегать вот этот символизм, что парламенты, Европарламент и Украинская Рада одновременно приняли это, это ратифицировали этот договор. Конституционным большинством. Да, Оба. я думаю, что это очень важно, очень, это, это значительный факт. А вот э, большинство украинцев вряд ли могут вот так сходу ответить, вот какие выгоды принесет нашей стране соглашение об ассоциации. Вот вы уже об этом упоминали, но вот по пунктам основные моменты: вот какие возможности появляются главные благодаря этому документу перед Украиной? Это безвизовый режим, вот вы говорили о торговых преференциях, это финансовая помощь, еще какие-то моменты. Не, ну я думаю, что самое, скажем, для обывателя в Украине конечно, самое заметное, это, вот, скажем, намерение об отмене визы. И тут мы видим, тут происходят очень, скажем, реальные, реальные процессы. Первый шаг уже уже сделан. Сейчас Евросоюз заявила, что все необходимые законы на месте для отмены визы. Сейчас второй шаг – это проверить, в какой степени эти законы действительно превращаются в жизни технические вопросы. Вот буквально на эти дни посещают делегации специалистов по этим вопросам, пограничные пункты, пункты выдачи паспорта и так далее, и так далее чтобы определить, в какой степени практично Украина готова выполнить те требования, которые Евросоюз ставит на отмене визы. Вот идет очень конкретный процесс. Что касается торговельной части, я сотрудняюсь ответить детально. Вот это два огромных тома текста. Я думаю, что это где-то в районе 400 с половиной тысячи страниц текста, где очень подробно описаны все возможные скажем, элементы торговли. Ну, фрукты, энергии, машины, машиностроительные предметы, тарифы на каждый. Это очень-очень сложно. Но очень детальный и Самое главное, что Европа открывает свою торговлю для украинского производства. Ну вот хотелось бы уточнить относительно двух, двух таких довольно распространенных мифов, и очевидно их надо опровергать, потому что ну, некоторые люди так заблуждаются и считают, что, во-первых, такой миф, что Европа прямо будет давать Украине много-много денег, ну, на некие абстрактные, скажем так, реформы. И во-вторых, что от, благодаря соглашению будет у нас, как в Европе, там и коррупции станет меньше, там будут ровные дороги, будет хорошо работать власть. То есть ключевые реформы, но понятно, что Европа может этому содействовать, но кроме украинцев этого же никто не сделает. Да, я думаю, что вы точно уловили вот ситуацию. Во-первых, Украине не следует сыпать огромную массу денег. Это очень богатая страна. Я вот сейчас сегодня проехал вот из, из Киева сюда. Я вот я, я из арктической части Европы, а из Швеции. Вот наши бы земли, ваши бы земли нам. Вот, но, но это огромное богатство. Просто радует, когда видишь вот все эти поля и это 3... богатая очень страна. Триста лет назад шведы приходили сюда. <laughs> да, и они, конечно, приехали сюда, потому что здесь легче было кормить армию, чем в Швеции. Но главное, что э, Украина – единственная, которая может помочь Украине. Это, это украинский народ строит э, общество без коррупции. Это украинский народ э, усовершенствует свое законодательство. Это украинские инженеры придумывают технические, ну, скажем, машины, компьютера, вот какие-нибудь там, это, это, это ваш народ способен к решению вот все эти вопросы, это главное. Европа никогда не будет хозяином Украины. Вот мы не, не хотим вернуться к таким строям, как в Советском Союзе, когда вот э, э, украинский народ, ну, в лучшем случае, пассивно ждал какие-нибудь там э, ну, скажем, помощь откуда-то. Нет, украинцы будут решать свои проблемы, мы будем помогать. Тем не менее, вот достаточно часто звучит такой аргумент, даже вот сегодня мне приходилось его слышать, и казалось бы, вот сложно что-то оппонировать, мол, посмотрите, вот сколько денег в свое время после развала социалистического лагеря получила Польша, десятки миллиардов долларов, сколько денег, например, получила та же Греция во время кризиса, и мол, почему же этим странам так существенно помогли финансово, а Украине нет. Ну, эти две страны, во-первых, они являются членами Евросоюза, они получают деньги строго. В 90-х когда только все начиналось, Польша не была членом Евросоюза. Я не знаю, каким образом. Во-первых, большую часть помощь Польша получила в виде кредитов от международных институтов, институтов кредитования, не было, скажем, такого план маршала, как после Второй мировой войны, когда вот пособия выдали. Так что Польша, Польша получила совсем другие, другие средства, чем, чем Греция получила. Это действительно так. Какие суммы, я не знаю. Вот мы уже говорили об изменениях в самой Украине. Несколько дней назад Петр Порошенко представил стратегию реформ 2020 и ее главная цель провести такие изменения, чтобы через 6 лет подать заявку на членство в Европейском Союзе. Впервые это официально прозвучало как такая стратегическая задача. По вашему мнению, такой амбициозный проект, он реален, тем более в такие сжатые сроки, не останется, как часто бывает у нас, обычной красивой декларацией? Это вы решаете. Это Евросоюз ничего не может. Евросоюз только приветствует э, это, эти амбиции. Если вот это пройдет чуть медленнее, может быть, шесть лет или шесть с половиной, но это не важно. С нашей перспективы главное, что вот существует политическая воля действительно проводить реформы, искоренить коррупцию, эффективизировать хозяйство в стране. Вот это, это самое главное. Если это будет, там, кажется, 60% пространств для, для реформ. 60 программ. 60 программ, там 8 приоритетов и так далее, и так далее. Отлично. Но это главное, это, это, это э, не, не сидеть и ждать, чтобы это сбудется. Тут требуется, чтобы работают все, чтобы полит, политики на всех уровнях, городских, областных, центральных ведомствах, приняли решение и вот стараются усердно работать. Я согласен, вот составить программу – это не решение проблемы. Решение проблемы – это усердный труд украинцев. Причем приоритеты, которые названы, казалось бы, это сугубо внутренние дела Украины, судебная реформа, на которой очень большой акцент энергетическая, борьба с коррупцией. То есть вроде бы реформы сугубо внутренние, но вот если их реально провести, что пока никак не получается, вот это как раз и наблизит, приблизит реально Украину к Европе. Действительно, да, вот, но, но самое главное, что Украина всегда была частью Европы. Я не знаю, когда вот перерисовали карты. Украина такая же часть Европы, как Париж или Лиссабон. Сумы это, — это, это европейский город во всех отношениях. То есть решение вот этих внутренних вопросов, коррупция, судебные дела — это не как бы там чужие, какие-нибудь там требования. Это не, не требования извне, это требование из, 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 европейской традиции, которая здесь уже существует. Вот поэтому я не вижу противоречия между евроинтеграцией и вот решением вот этих, этих проблем. Ну, от когда ми говорили об отношении Європи к Україні, нові друга друга сторона несе не меншу, можливо, і більшу, скажімо так, відповідальність, тому що наша власть у нього було 23 роки года на євроінтеграцію. Но... Этот шанс был бездарно упущен. Вот как вы считаете, это сугубо личное мнение. Вот удастся ли сейчас, ну не то чтобы переломить, но хотя бы как-то изменить эту негативную тенденцию? И какие ожидания от нового парламента меньше месяца до выборов? Как вы думаете, будет он более проевропейским, чем предыдущие? Я надеюсь, что да. Я надеюсь, что самое главное, что что-то очень крупное случилось на самом деле эти, за эти шесть месяцев. Вы уже представляете, какой это короткий срок на самом деле? Это 6 месяцев, это, это абсолютно ну, секунды, по, скажем, по политическому хронометру. Ну, даже больше 6 месяцев, если считать, ну, с начала пол... Майдана, ну, с ноября прошлого. 6,5. В, в любом случае, вот это очень короткие сроки. Но происходило что-то невероятное, очень сильное. И вот это, скажем, рождение очень сильно и заметное гражданского духа. И мне нравится что практически все партии, которые баллотируются баллитируют, в Новую Раду, практически во всех этих движениях существуют люди из, скажем, активистского сословия, люди, которые стояли на Майдане, люди, которые в городах, и восточной, и в южной, и в западной, во всей, из всех, всех сторон Украины, они решили, скажем, слезть с баррикад, и одеть галстук, и пойти в парламент. Это очень, очень мудрый, очень зрелый шаг и достаточно мужественный. Это очень легко строить баррикады и сжечь шины за парламентом и сказать «я против». Это гораздо труднее зайти в парламент и сказать «я за». И вот этот процесс мы видим. Мы видим на самом деле, что вот те, которые буквально полгода тому назад стояли и жегли шины на баррикадах, они сейчас входят в парламент. И вот не говорите сейчас, что вот политика коррумпирует. Ну да, потому что как раз... это... Коррупция — это выбор человека. Это не является погода или что-то в этом духе. Это вот я выбираю взять все-таки. Это сознательный выбор. Тут вошло, войдет в парламент достаточно большая группа людей, которые обязаны делать этот выбор не взят не брать взятки и я думаю что не берут они из совершенно другого контекста они не, не, не носят вот эту традицию не не стараются оправдывать свою коррупцию и так далее и так далее вот это я думаю что очень важный фактор оптимизма в украине сегодня. Ну, у нас, тем не менее, вот многие таких людей, которые были активистами общественными, были на Майдане, сейчас баллотируется парламент, их многие критикуют по той логике, что, мол, вот вы действительно там, вы честные люди, у вас есть авторитет, сейчас вы станете политиками, а политика в Украине – дело очень грязное, вы станете такими же, как и остальные, и, так сказать, ну, уже это, замараетесь. И ну, система не изменится, а уже вам мы доверять не сможем. То есть у нас да. вот часто такая логика. Такая работает. критика очень-очень удобная. И тогда вот так, такая критика: пока мы, как, которые за демократию, против коррупции, за законное э, государство, за честные выборы, пока мы постоянно будем сидеть и показывать пальцем на тех, которые на самом деле баллитируются, тогда вот ни, ничего не решается. Политика, честные выборы. Борьба э, против коррупции и так далее, это, это моя ответственность. Э, я не могу просто пассивно сидеть и ждать, пока кто-нибудь запретит коррупцию. Я должен сам перестать платить трешку гаишнику, э, условно говоря. Я должен отказаться от этого, э, от, этого от, от коррупции. Вот э, российский писатель Солженицын, он когда-то сказал, не живите по лжи. Это делаем мы, это вот наш выбор. Это не, не какое-то государство может запретить коррупцию. Никакое, поли, никакая политика не может запретить ложь. Это я могу прекратить вранью, пока я вру. Вы были во многих городах Украины, но вот в основном на юге и востоке, это и Харьков, Запорожье, Днепропетровск. Одесса, Николаев, Херсон. Вот какие у вас главные впечатления после общения с властями, местными активистами, жителями? Ну и хотелось бы вы не первый раз уже и в сумах, также и о нашем городе услышать, ваше мнение. Я думаю, что общее со всеми этими городами ⁇ это, с одной стороны, очень мощное, мощное развитие гражданского общества. Это гражданское общество очень активное, но очень плохо организованное я бы это называл бы скорее это это сеть активистов чем организованное гражданское общество но это очень мощная сила и это очень очень меня радует каждый раз когда я приезжаю вот в любом из этих городов я встречаюсь с коллегами я встречаюсь с, с активистами которые очень ну, скажем здраво вы, э, смотрят на на ситуацию в стране и очень как бы умно оценивает, анализирует ситуацию. Что касается суммы, я думаю, что вот э, как раз гражданское общество является, скажем, самая красивая часть вот этого города. Хотя тут тоже много красивых э, достопримечательностей. Но тот активизм, который здесь встречается, тот энтузиазм, это, это очень приятно видеть. И, и надо вот заметить также, что город Сум ⁇ это был первый город, который поднял э, флаг Европы э, перед городским советом. Это тоже очень интересный и красивый факт. Ну да, причем сделал это задолго до смены власти, да? до Майдана. И вот я думаю, что также, что суммы доказывает, что вот это, это, скажем, евроинтеграция возможна, что вот сюда, что вот этот город является европейским городом, хотя вот многие говорят, что Европа это там, нет, Европа это здесь. В развитии темы от Россия Питається нав'язати Україні так звану федералізацію, мол між востоком та западом, непреодолімі язикові, ментальні розличні, поэтому нужно розділити страну на ряд таких квазі-государств зі своїми законами, язиком, органами власті. От що би могли сказати о таких ініціативах? От ви представитель Швеції. Тут можна провести паралелі з Україною, унітарне государство з одним государственным язиком. сине-желтым флагом. Ну, к сожалению, наверное, этим аналогии исчерпываются. Но вот тем не менее, как вы считаете, нужна ли Украине подобная федерализация? Мы оба потерпели поражение при Полтаве тоже. Я думаю, что в Швеции вот никогда не было федеральное государство, но у нас очень сильная независимость на муниципальном уровне налогообложение, но ну, все знают, это стереотип моей страны, что вот очень высокие налоги. И действительно, около треть доходов, подоходного налога, это, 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 подоходов это, это налоги. И вот эта треть, она остается в кассе, в каз, казначействе муниципалитетов. Это не идут в центральную власть. Это вот большую часть подоходного налога остается в городах. Таким образом, города имеют очень сильно э, большие полномочия э, муниципальные образования. И я думаю, что вот таким образом можно вот много решать. Я думаю, на самом деле Украине стоило бы сравниваться на самом деле с Финляндией, где действительно существует достаточно большая, э, там две национальности ж, проживаются формально. Там, э, э, во-первых, титульная нация фин финны, и еще достаточно большое меньшинство шведа И муниципалы, муниципалитеты принимают решение, если вот это, скажем, государственный, какой язык там в этом городе, если это две, два языка или один язык, это все зависит от количества шведов в муниципалитете. Есть также один регион в Финляндии, который является унитарным государством. Есть один регион в Финляндии, где у шведского населения на этих островах, Аландские острова, у них свои привилегии, свои полномочия, они не служат в финской армии и так далее, и так далее. Есть много стран, где решили вот эти вопросы без федерализации, но с большим автономностью. Но, тем не менее, вооруженные боевики не провозглашали Финляндии Аландскую Народную Республику. Там, там в 20-х городах годах достаточно близко были э, военным столкновениями. Решено была эта проблема через Лиги Нации. И все были недовольны. Это было компромиссное решение. И Финляндия, и Швеция была против. И местное население. Но теперь эта система работает очень хорошо. В свое время вы работали в России, возглавляли шведское телевидение в Москве. Вот сейчас вы следите за настроениями россиян. Вот Что можете сказать по поводу той масштабной антиукраинской пропагандистской кампании, которую развязал Кремль? Мы сейчас не говорим о военных действиях, а вот именно об информационном сопровождении. Я практически со слезами слежу с этими событиями. Я очень долгое время жил в России. Я вот э, все-таки 30 лет э, ездил по Советскому Союзу, по России, по постсоветскому э, пространству и так далее. И, и видеть, что э, в каком виде, в каком русле вот пошло политическое развитие, вот это очень трагично. Я, я слежу тоже, многие мои друзья в России, они в этом... В этом я думаю, украинцы тоже делали тот же самый вывод. Что происходит? Что случилось? Что случилось с ними? С другой стороны, я был, в, я был в Москве в июле и встречался с многими людьми и особой ненависти к Украине я не встретил у обывателей. Я встретил большое любопытство, потому что люди абсолютно не знают, что тут происходит. Я э, мне пришлось как-то практически круглосуточно объяснить, чем я тут занимаюсь и что происходит. И это было очень своеобразное ощущение. Люди живут на другом планете. Планета Россия. Ну, как вы, как журналист или то есть мы в очередь сейчас убеждаемся, насколько важна роль средств массовой информации, информационный ресурс, который, если он находится в руках властей, и как они его используют к сожалению, и печальные последствия. Да, это, конечно, очень грустно, и я думаю, что в, этом, скажем, в этой информационной войне, в отличие от обыкновенной войны, ну, предположим, граната, он взорвется, и все, а ложь, которую отправляют, она еще будет лежать и врать. Будем сподеваться, что эту брехню удастся подолать. Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Дякую за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. До наступних встречи в ефірі.